Хотите преобразить свой интерьер без лишних затрат? Гибкий мрамор – это современный отделочный материал из ПВХ, который выглядит как натуральный камень, но при этом легкий, влагостойкий и простой в установке. Сотни фактур и цветов для ванной, гостиной, офиса и даже кафе. Стиль, который доступен каждому. Монтаж занимает всего 1 день, без пыли, грязи и долгих ремонтов. А главное, вы можете увидеть материал вживую. Образцы гибкого мрамора доступны прямо в вашем городе. Фанбай. Стильный интерьер начинается здесь. Пишите в комментарии или личные сообщения ваш город, и мы отправим вам адреса магазинов.